ГАЗ М1, також МК, друге покоління легкових автомобілів ГАЗ. У березні 1936 року вона змінила перший газівський легковик ГАЗ-А, як і у випадку з ГАЗ А прототипом для випуску в СРСР був обраний американський автомобіль Ford Model B 40A, моделі 1934 року з чотирьциліндровим двигуном. Документація по автомобілю була передана газу американською стороною за умовами договору підготувати нову модель до виробництва і створити частину виробничої оснастки радянській стороні самостійно. Конструкторський відділ газу вніс деякі зміни у фордовський прототип, враховуючи накопичений досвід експлуатації газ а чотирициліндровий двигун був модернізований і форсований з 40 до 50 кінських сил. Тоже автомобиль, можно сказать, легенда, автомобиль история. Это знаменитая МК, ГАЗ М1. Автомобиль, который выпускался в Советском Союзе на Горьковском автомобильном заводе. Автомобиль получился достаточно интересный, очень оригинальный по своей конструкции. Много было внесено, можно сказать, передовых пионерских технических решений в конструкции ходовой части. Двигатель, подвески и так далее. Но и машина, как ни странно, снесла себе дурную славу. Автомобиль и создатель автомобиля, конечно, были не виноваты, но это автомобиль, который был принят на службу э, наркомата внутренних дел. И, соответственно, в известные тогдашние страшные можно сказать события, машина получила. В народе прозвище «Черный ворон». То есть это вот тема, это, это на тех автомобилях, которые приезжали, соответственно, и многих, кстати, э, людей, которые принимали непосредственное участие в разработке и в создании этого автомобиля, потом они оказались воль, невольными пассажирами тоже этого автомобиля. Но, тем не менее, э, автомобиль сыграл свою роль в развитии отечественного автопрома. Вот данная машина, вот с такой матовой окраски это машина уже периода начала Великой Отечественной войны, соответственно, до МК шла черного цвета, конечно, но это была лаковая блестящая окраска. А вот это уже период войны, то есть, соответственно, более, так сказать, скромная, можно сказать, окраска автомобиля. Ну и чтобы, так сказать, с целью, так сказать, маскировки и так далее, уже автомобиль вот такой черный, но матового цвета.